Всем привет! Сегодня у нас Газель Бизнес. Стучит двигатель. Пробег 230. Сейчас заведу, послушаем. Или поршневой палец. Вот именно при нагрузке, когда газу даешь, так, снято все поршня. Так, это у нас первый поршень. Трещина на юбке есть, кольца залегли. Второй, трещина на юбке есть. Так, это у нас не второй, четвертый. Вот задел. Стучало, скорее всего, вот этот четвертый. Вот второй, третий. Задир немножко есть, кольца залегли. Трещина. И третий. Так, на третьем трещины нету, кольца залегли. Группа Б на всех. Так, первый.